Здравствуйте, дорогие друзья! Поступил на ремонт пылесос Polaris. Весен 2016. Посмотрим еще на шильдике такой же номер. Жалоба отключается во время работы. Не фиксируется шнур. Слышен высокочастотный звук, подшипник свистит, не слишком большая тяга. Смотрим фильтр. Фильтр со следами строительной пыли. Смотрим здесь, что у нас. Тоже строительная пыль. Смотрим, еще какой-то чулок застрявший. И там дальше тоже. Ну, будем чистить, разбирать. Смотрим, здесь болты, здесь два и здесь 3 болта. Тоже весь в пыли.
уплотнитель. Тоже строительная пыль. Все, помыли плавки, фильтры, собираем все в обратном порядке. Надо поставить туда квадрат и вот сюда вот.
Теперь уже устанавливаем саму крышку. Берем трубочку. Включаю. Подписывайтесь на мой канал. Всего хорошего, до новых встреч.